Hello again, students of the 8th form. This time we are going to look through Chapter 7D Vocabulary and Speaking of our wonderful Spotlight 8 study book. Здравствуйте, уважаемые восьмиклассники! Сегодня мы посмотрим с вами главу 7D «Новая лексика и навыки речи» нашего замечательного учебника Spotlight 8. And let us start with exercise 1. Look at the text. Where could you see it? What is it about? Read to find out. Нас просят посмотреть на текст, особенное внимание следует обратить на его заголовок, а также на картинку, и ответить на вопрос, где мы можем увидеть такой текст. О чем он у нас? А затем прочитать текст и узнать все поподробнее. Мы видим на картинке у нас коалу. Заголовок говорит нам «Koala Mum Rescued», что маму коалу спасли. Если нам рассказывают о каких-то животных, вполне возможно, этот текст можно встретить в журнале, посвященном дикой природе. Ну а заголовок очень газетный, не так ли? Спасение мамы коалы или мама коала спасена. Соответственно, мы можем подытожить и сказать This could be an article from a wildlife magazine or a newspaper. I think it is about a rescue of a koala bear. Такой текст мы можем встретить в журнале о дикой природе или в газете. И, скорее всего, он у нас о спасении мишки-коала. Exercise 2. Read the text and match the phrases to the gaps 1 to 6. There is one extra phrase you do not need. Нужно прочитать текст и соотнести фразы, что у нас ниже, с пропусками с 1 по 6. Есть одна лишняя фраза, которая нам не понадобится. Let us look at the phrases. To calm her down, чтобы успокоить ее. Возможно, маму коалу. They were released into the wild again. Их вновь выпустили в дикую природу. It was just going to be a routine call. Все говорило о том, что это обычный рутинный звонок. To help the mother koala, чтобы помочь маме коале. They go straight for it. Они прямиком отправились туда. Ну или зачем-то. On their own for very long. Сами по себе длительное время. The stress hadn't done any harm. Стресс не причинил никакого вреда. Теперь же давайте послушаем, почитаем текст, услышим то, что у нас должно стоять в пропусках, а потом проверим ответы. Let's begin. Koala Mum Rescued. When I got the call from a family that there was a koala in their backyard, I thought it was just going to be a routine call. These words came from Vicky Pender of the Queensland Parks and Wildlife Services. Koala bears roam around in search of food. If they see a eucalyptus tree, they go straight for it, regardless of where it is. When I got there, it was obvious the koala was restless. I had to give her an injection to calm her down. Just then, I heard a loud cry from a tree nearby. It was her little Joey screaming for its mum. Joey is what a baby koala is called. Vicky realised just then how critical it was to help the mother koala. Baby koalas, or Joeys, are completely dependent on their mums and have very specialised diets. They cannot survive on their own for very long. At that point, I turned my attention to the baby and coaxed it out of the tree. Luckily, Mum and Joey were rescued and had a short stay in the animal hospital. Before long, they were released into the wild again. Together, they disappeared into the leaves, happy to settle in for some dinner. Now let us check our answers. Давайте проверим ответы. Текст очень интересный. Что же дальше нужно будет с ним сделать? Listen and read the text again. Tell the class a short summary of the text. Нас просят вновь послушать и почитать текст. Это вы можете сделать самостоятельно, отмотав обзор. А затем рассказать классу краткое содержание, то есть самую суть текста. Чтобы легче выполнить это задание, давайте текст переведем, чтобы у нас не осталось никаких вопросов к нему. Итак, мама коала спасена. Когда я получил звонок от семьи о том, что на их заднем дворе обнаружена коала, я подумал, что это будет обычный выезд, обычный звонок.
Это слова Вики Пендер из службы парков и дикой природы Квинсленда. Мишки-коала бродят в поисках еды. Если они видят эвкалиптовое дерево, они отправляются прямо к нему, неважно, где оно находится. Но здесь получается, что эвкалиптовое дерево росло во дворе. Когда я туда добралась, было очевидно, что мама коала очень взволнована и обеспокоена. Мне даже пришлось сделать ей успокаивающий укол. Сразу же я услышала громкий крик с рядом стоящего дерева. Ее маленький медвежонок, имеется в виду мамы коалы, кричал, призывая свою маму. Джоуи — так называются детеныши коалы. Тогда Вики поняла, как важно было спасти маму коалу. Дело в том, что детеныши коалы или Джои абсолютно зависят от своих мам, и у них очень особенная диета. Сами по себе выжить они не могут. В этот момент я переключила свое внимание на детеныша коалу и сняла его с дерева. К счастью, мама коалы и ее детеныш были спасены, однако им все же пришлось ненадолго задержаться в госпитале для животных. Довольно скоро их вновь выпустили в дикую природу. Вместе они исчезли среди листьев, счастливые, что им предстоит обед. Мы знаем, что коалы питаются листьями эвкалипта, соответственно, то, что их выпустили в дикую природу, очень их обрадовало. Now let us give a short summary of the text. Давайте теперь попробуем передать самую суть текста. And it may be like. The wildlife services were called to help a koala bear in the backyard of a family home. The rescuer had to give the koala an injection to calm her down. In the nearby tree, the baby of the koala bear was crying for its mom. Koala babies cannot survive without their mothers. The rescuer got the baby out of the tree. The mother and her baby were brought to an animal hospital. Later they were released into the wild. То есть самая суть текста была нами передана. Exercise 3. In groups discuss the following. В группах нас просят обсудить следующие вопросы. Where do you get the news from? Откуда вы узнаете новости? What do you like reading, watching and listening to? Что вам нравится читать, смотреть и слушать? What is the most popular type of media among people of your age? Какое наиболее популярное средство информации, получения ее, среди ваших сверстников? И четвертый вопрос, где нас просят подумать. Do you think TV is good for you? Why or why not? Как вы считаете, просмотр телевизора полезен для вас? Почему или же почему нет? Дискуссия, как мы знаем, это обсуждение, в котором может участвовать более двух лиц. И, конечно, это прежде всего диалог. И такую дискуссию можно провести следующим образом. Where do you get the news from? I read the news on the internet. What about you? I sometimes read a newspaper, but quite often I watch the news on TV. So do I. What kind of things do you like reading? I like reading the local news from my area. I like to find out what celebrities have been doing. Me too. I also like to read the foreign news. What do you like watching? I like watching the world news. What about you? I like watching everything. Anything except for politics. Do you like listening to radio programs? Sometimes yes. I like to listen to pop music. I like listening to interviews. I hardly ever listen to the radio. I prefer going on the internet. Yes, the internet is definitely the most popular type of media among people of our age. And also the TV. Do you think the TV is bad for you? Only if you watch too much of it. I agree. You shouldn't watch too much. Примерно так может выглядеть дискуссия. Vocabulary Media Jobs. Новая лексика у нас посвящена профессиям, которые заняты в сфере масс-медиа. То есть те, кто создает для нас новости и другие полезные передачи. Exercise 4. Who says what? Match the jobs to the statements. У нас есть профессии, их названия и фразы. Нам нужно понять, представитель какой из профессий может произносить ту или иную фразу. Let us look at the jobs first. Director – режиссер. Reporter – репортер. Presenter – ведущий. Producer – продюсер. Человек, который отвечает за производство передач. Editor – редактор. Тот, кто следит, чтобы все было в порядке, не было никаких ошибок.
newsreader – ведущий новостей, те, кого мы видим и слышим в сводках новостей. Sound engineer – звукорежиссер, человек, ответственный за качество звука. Now the phrases. This is Larry Forrester, live from Glasgow. Человек у нас представляется, его зовут Ларри Форестер. Live from Glasgow – это в прямом эфире из Глазгоу. Подобную фразу мы можем услышать в самом начале рассказа репортера, естественно. Дальше он нам будет рассказывать о том, что там происходит. And now everybody get ready to welcome Britney Spears. Hello there, Britney. А теперь все приготовьтесь приветствовать Бритни Спирс. Привет, Бритни. Такую фразу мы можем услышать от presenter, то есть от ведущего какого-то шоу. We have a major channel interested in buying this show. Крупный канал заинтересован в покупке этого шоу. Коммерческие вопросы тоже решает у нас продюсер. Those were today's headlines, and now it's over to Jenny for the weather forecast. Это были сегодняшние заголовки, а теперь передаю слово Дженни с прогнозом погоды. Такую фразу мы можем услышать в конце сводки новостей. Соответственно, человек, который может сказать эту фразу, работает ведущим новостей. So, the newsreader. Try it again, but make your voice louder this time, so you sound really angry. Произнеси, да, попробуй это снова, но в этот раз твой голос должен быть громче, чтобы все подумали, что ты действительно зол. Такую фразу мы можем частенько услышать от режиссера, директора, которому важно, чтобы все свою роль играли так, как она должна быть сыграна. Hold the front page, придержите первую полосу, да, главную страницу. Наверное, редактор забыл что-то исправить. So the editor. The sound quality is not very good. Если качество звука у нас не очень хорошее, об этом обычно говорит у нас sound engineer, то есть звукорежиссер. Exercise 5. Listen to the extracts A to C, which is from. Нас просят прослушать 3 отрывка и сказать, какой из них будет из. A news report, сводка новостей, a sitcom. Это какая-то комедия, да, смешная. Комедия положений, переводится это слово. A weather forecast, прогноз погоды, всеми нами любимый. So let's listen. A. Temperatures are going to rise over the weekend, and most of the country should enjoy some sunshine on Saturday and Sunday. There is a risk of showers in the northeast, however, and it will feel slightly cooler in the north of England and Scotland, with temperatures reaching only 16 degrees Celsius. In the south, temperatures should reach 19 degrees, much warmer than we normally expect at this time of the year. B. You've been very quiet tonight. I'm sorry, Dave. No, don't apologise. It was a compliment. What? Am I so impossible to live with? Now that you mention it... C. And now a reminder of today's top stories. A strong earthquake measuring 7.4 on the Richter scale has hit the island of Martinique in the Caribbean. According to early reports, only 2 people have been injured, but several buildings have collapsed in the capital, Fort-de-France. The earthquake struck at 3 p.m. local time. Ну что ж, я думаю, вы догадались, что первый отрывок у нас был прогноз погоды, потому что там звучало слово температура, тепло, холодно, centigrades, да, градусы Цельсия и так далее. Второй отрывок это был тот самый ситком, где мужчина поддразнивал женщину. И третий отрывок это были новости. Ведущий рассказывал нам о землетрясении, которое случилось на острове Мартиника в Карибском регионе. Послушайте еще раз, если вы не услышали, отмотав обзор чуть-чуть назад. Exercise 6. Choose the correct word. Check in the word list. Это задание предполагает работу с тем словариком, который находится в конце нашего учебника. Нам нужно выбрать правильное слово и поставить его в пропуск. How media literate are you? Насколько вы медиаграмотны? Давайте посмотрим. Turn on the TV. There is live coverage of the cricket match between England and Australia. Включи скорее телевизор.
идет прямая трансляция матча по крикету между Англией и Австралией. Слово coverage посмотрите внимательно в вашем word-листе. We are just getting some breaking news of a huge hurricane about to hit the Philippines. Все самые срочные новости, которые вот-вот пришли, у нас называются breaking news. Здесь они о том, что огромный ураган вот-вот обрушится на Филиппины. The time of day when most people are watching television is known as prime time. Слово prime time перекочевало в наш язык целиком. Это то время, когда самое большое количество людей смотрит телевизор. Мы понимаем, что это вечер, наверное, с 7 до 9. Next we'll be bringing you a live broadcast from the White House. Прямое включение, прямое вещание, да, слово broadcast. Как раз то, что нам будет показано в следующем вещании из Белого дома. Many viewers were shocked when chat show host Jerry Fox fainted while on air. On air — это в прямом эфире. И, конечно, многие зрители были шокированы, когда ведущий ток-шоу по имени Джерри Фокс упал в обморок прямо в прямом эфире. И, соответственно, теперь вы можете оценить, насколько вы медиаграмотны. Idioms and exercise 7. Match the idioms below with their meanings. Check in appendix 3. Other similar idioms in your language. У нас есть 4 идиомы и 4 значения. Нам нужно воспользоваться приложением 3 в конце нашего учебника, чтобы их соотнести. И ответить на вопрос, есть ли похожие идиомы в нашем языке. Let us look at the meanings first. It's important news. Важные новости. Let's get started. Давайте уже начинать. It's a rumor going around. Это слух, да, ходит такой слух. He doesn't have a good character. Характер у него, не очень хороший точно. Now the idioms. I heard it on or through the grapevine. Я услышал это на или через виноградную лозу. Виноградная лоза так себе источник информации, согласитесь. Поэтому, скорее всего, то, что я услышал, это был какой-то слух. It's a rumor going around. So, C. It hit the headlines. Headlines, мы знаем заголовки, они в основном посвящены у нас самым свежим новостям. To hit the headlines — ворваться, да, во все заголовки. Значит, новость действительно важная. It's important news. Here's bad news. Речь идет у нас о человеке. Если дословно, то он — плохая новость. Единственное значение, которое у нас содержит he, это значение D. He doesn't have a good character. У него плохой характер. В нашем языке мы говорим «он не подарок». Let's get this show on the road. Давайте уже начнем это шоу, да, выведем его на дорогу. So let's get started. Давайте уже начинать. Напомню, что идиомы проще всего заучивать, да, и все же стараться применять в речи. В этом вам помогают значения, которые мы с вами разбираем. Exercise 8. Read and put the verbs in brackets into the present simple passive. Then put the pictures in the correct order. Так, у нас есть инструкция How to make paper, как делать бумагу. Она расскажет нам о том, как производится бумага в промышленных масштабах. Наша задача — те глаголы, что у нас в скобках, поставить в пассивный залог настоящего времени. А затем картинки, что у нас ниже, расставить в правильном порядке. Если у нас пассивный залог в настоящем времени, мы помним, как он образуется. Это глагол to be и past participle, да? То есть либо третья форма, либо глагол с окончанием ed. Так как время настоящее, to be у нас может трансформироваться только в is, если это у нас третье лицо единственное число, а если множественное число. Ну и am, хотя вряд ли в инструкции у нас будет слово я. But let us look at it. The trees are cut down and sent to a paper mill. То есть вначале деревья срубаются и отправляются на лесопилку. Paper mill — специальная лесопилка, на которой оборудование для производства бумаги находится. Мы видим, что оба глагола у нас относятся к существительному trees, поэтому второй раз глагол to be нам здесь не нужен. At the mill, the bark is removed from the wood. Уже на лесопилке кору отделяют от дерева, то есть кора отделяется от самого дерева. The wood is chopped into very small pieces with a chipper.
Дерево измельчается, да, на маленькие кусочки, очень маленькие, при помощи измельчителя. Some chemicals are added, and the chipped wood is cooked in a big pressure cooker. Then the paper pulp is poured into a container. Добавляются химикаты, а затем дерево измельченное, да, запекается в большой печи под давлением. Полученная масса, да, бумажная, выливается в контейнер. The pulp is sprayed onto a large screen, and the water is drained from the paper. Finally, the paper is pressed flat between two rollers. Затем полученная масса у нас распыляется, да, на большой какой-то экран. Вода откачивается, да, осушается из этой массы. И получается, в принципе, бумага. В конце она прессуется при помощи двух валов. Каких? Давайте посмотрим на картинке. Вот у нас этот процесс. Вот распыляется масса, уходит вода, и вот бумага уже пошла, да, более-менее похожая на то, что есть у нас с вами. Now the pictures. And the production starts with picture D, then picture B, picture C is the third. Вот тут она измельчается, да, видим стружка. Picture E is the fourth. Вот добавляются химикаты, и получается вот эта вот масса. And the last comes picture A. Последняя картинка у нас A, где бумага уже обретает ту форму, которую мы все знаем. Speaking and exercise 9. Use the pictures to tell the class how paper is made. Используйте картинки для того, чтобы рассказать классу, как производится бумага. Наш войс-бот Майкл составил такой рассказ. Давайте послушаем, почитаем, что у него получилось, чтобы вы могли использовать его как пример. Но не забывайте, что та инструкция, которая у нас выше, и послужила основой для этого рассказа. Так что вы тоже можете использовать ее. Let's begin. First, the trees are cut down and sent to the paper mill. Then the bark is removed, the wood is chopped into small pieces and some chemicals are added. Then it is cooked in a big pressure cooker, and the paper pulp is poured into a container. The pulp is then sprayed into a large screen, and the water is drained from the paper. Finally, the paper is pressed flat. Такой небольшой, но очень подробный рассказ. So that is all for today. Thank you. It was a pleasure again. Hope to see you soon and bye-bye.